Здравствуйте. Опубликовано исследование Deloitte топ-500 крупнейших компаний Центральной и Восточной Европы. Сразу скажем, что в первую десятку вошли три украинские компании. Из них две государственные, это «Нафтогаз Украины» и «Энергорынок», а также крупнейший, крупнейший металлургический холдинг Мединвест. Наш собеседник Владимир Вахт, управляющий партнер Deloitte в Украине, Белоруссии и Грузии. И с ним мы поговорим об результатах этого исследования и о том, о чем эти результаты, о чем они говорят. Пожалуйста, прокомментируйте. Здравствуйте, Владимир. Здравствуйте. Да. И пожалуйста, прокомментируйте это исследование, чем, какие результаты оказались для вас, может быть, неожиданными. Это исследование мы проводим уже шестой год. Долот проводит по Центральной Восточной Европе. В него входят исследования по 18 странам Центральной и Восточной Европы за исключением России и Беларуси. Россия исключена потому, как ну, размеры экономики и некоторых компаний да, то есть делают сопоставление, mm -hmm. скажем, мало, непродуктивное. А, да, совершенно верно, Беларусь в связи с закрытостью рынка. Что интересно, я сразу почему удаляюсь немножко в историю, интересны тенденции, которые можно сравнивать с да. уже как, с какой-то цикличностью. В общем, о чем свидетельствует рейтинг. Тяжелые времена, непростые времена для Европы, для Западной Европы, для мира, для Восточной mm -hmm. Европы. Но надо отметить, что в 2011 году европейские компании, которые вошли в, в этот рейтинг, 500 крупнейших компаний, они показали достаточно уверенный рост. Большая часть, где-то порядка больше 80% показали рост. И только небольшое количество показало спад. В общем и целом... Это, очевидно, восстановительный рост после кризиса. Где-то есть, да. Где-то mm. есть восстановительный рост, где-то есть, еще нельзя исключать, процессы консолидации, которые продолжаются. Mm. Например, Польша продолжает лидировать по количеству компаний в рейтинге, несмотря на то, что количество компаний немного сократилось. Но сокращение связано не с там, падением доходов, а больше с консолидацией. Слияние поглощения, да? Да, сказать? совершенно верно. Ну и где-то в частности, и наши компании тоже показывали и органический рост, и рост в связи с консолидационными процессами. Вот, следует отметить, что Украина, первое, Восточная Европа по сравнению с Западной Европой ну, показала немножко лучший результат. Общий рост компаний, доходов компаний где-то на 9%, чуть больше 9%. Украина по сравнению с украинской компанией показала еще лучшую динамику, более 24%. И с чем это связано, как вы думаете? Все-таки есть несколько факторов. Один то, что мы глубже провалились ну, да, в стартовые году. условия ниже. Да. Вот, и продолжается еще восстановительный процесс. Вот. Плюс э, органический рост некоторых секторов экономики, такие как э, сельское хозяйство, пищепереработка. Вот. Uh -huh. Есть консолидационные процессы, как вот в горно-металлургическом комплексе. Но один из секторов, который явно вот именно восстановить, демонстрирует восстановительный процесс, это тяжелое машиностроение. Да? Оно очень сильно провалилось mm. в, э, в девятом, да, 2008 да, м И вообще год. кризис э, тяжелого машиностроения шел давно, и сейчас какие-то положительные тенденции, кажется, mm. намечаются. Ну, по... Или, или вы не согласны с этим? положительных тенденциях, ну, тяжело говорить, но все зависит от ну, Что-то немножко в авиастроении чуть-чуть зашевелилось, немножечко в судостроении, что-то какие-то первые. Но они вряд ли входят в 500 эти, да? Они, да, они не входят да. в 500. То есть наши машиностроительные предприятия, они, это вагоностроение, это э, горное оборудование, те, которые производят, это, скажем, невысокоточные... Э, э, Предприятия. Ну, периоды Это индустриализации. Так. Ну давайте продолжим. Вот, вы, очевидно, проводили не только количественный анализ, да, вот, какие там состояния, какие то есть капитализация этих компаний, ну и какие-то качественные О чем говорит вот, наличие украинских компаний о качестве как бы, экономики, структуре структуры экономики со стороны произошли ли какие то изменения может какие то инновационные компании может быть еще какие то стали э, выходить вперед один а, индус... а, а... рейтинг исследования а, действительно содержит много аналитической информации да, а, по, в разрезе индустрии общеэкономических а, комментариев выводы определенные. Общее наблюдение, структура в принципе особо не поменялась. Да, все еще и, например, в топ-10 доминируют энергетические компании, там 8 из, из 10, и структура присутствия украинских компаний в рейтинге тоже особо сильно не поменялась. Да, это тот же горно-металлургический комплекс, mm -hmm. занимающий лидирующие позиции. Это тоже машиностроение, которое показало хороший рост. Очень неплохой рост показало, показали агрохолдинги и mm -hmm. переработка. Вот, очень неплохую динамику еще тоже показали наши ритейлеры. Да, то есть они поднялись mm -hmm. там в рейтингах. Ну, что связано с определенным оживлением потребительского рынка. И ну, mm -hmm. а, заметьте, мы говорим о прошлом году, а mm -hmm. это 2011 это. год. Такое непростое было. Да. Непростой, конечно. А, наши исследования также покрывают помимо а прошлого года, оно покрывает а, и первый квартал 2012 года. Это тоже мы всегда а, делаем с тем, чтобы отследить. Тенденции, намечающиеся наиболее свежие тенденции в экономике. Знаю, чем они. В чем они? Если говорить в целом по статистике, в то время как в 2011 году 80% компаний показали рост, то в первом квартале э, эта уже тенденция снижается. Да, уже меньшее количество компаний показало, показывает рост, и больше показывает уже э, спад. То есть это подтверждает замедление охлаждения экономики и замедление темпов ну, роста. Это подтверждается общими цифрами по экономике. Промышленное производство сейчас уже в Украине почти не растет. Там ми мизерные цифры. И как вот вы на, э, эту тенденцию оцениваете? Что а... будет дальше? Как вы думаете? А... Наши наблюдения показывают, что первый квартал достаточно показателен для результатов и года в целом. Mm -hmm. да, то есть, соответственно, в этом году мы ожидаем то есть, снижение темпов роста и где-то даже снижение доходов. Вот, Вызвана, естественно, тяжелая ситуация охлаждения экономики в Европе и на глобальных рынках. Мы, Украина во многом остается еще ресурсно ориентированной страной это горно комплекс и ну, вывоз публикато вывоз химии тоже на первых стадиях переработки совершенно да. верно да. и это дает очень уязвимое дело это зависит я бы сказал зависимой от мировой конъюнктуры цен да, и мировая конъюнктура цен зависит от того, что происходит э, в Азии, э, что с Китаем будет происходить. Да, то есть он из э, первого потребителя стали, там стал крупнейшим экспортером. Да, уже, да, да. да совершенно верно. То есть мы очень, очень сильно зависим от э, мировой конъюнктуры. Ну, а что тогда сделать, чтобы все-таки уменьшить эту зависимость? Все об этом говорят, но однако не крупные корпорации каких-то отчетливых э, действий не производят, не государство как-то пока недостаточно эффективно стимулирует переход на более высокие переделы, на защиту внутреннего рынка там, или ну, внутреннего производителя. Какие ваши рекомендации? Я могу э, ответ мой будет: э, могу согласиться и не согласиться. Да? Э, э, ну, сразу, наверное, со второй, со второй части вашего комментария э, скажу, что э, меры государственного стимулирования да, то есть, ну, особой эффективности не, не показывают. Причина простая: они требуют стратегического, долговременного подхода и постоянного, да, то есть целенаправленного и э, единообразного подхода, да, то есть выбрал стратегические точки, их преследуешь в течение многих лет. Они никогда не дадут э, быстрого положительного эффекта, скорее всего, наломают дроп. Касательно первого вашего комментария в отношении коммерческого сектора промышленных предприятий, я, наверное, не совсем соглашусь с этим, потому как э, мы работаем с очень большим количеством клиентов, и э, э, действия, которые они предпринимают э, в самых различных отраслях экономики, мы видим, скажем, приносят, э, ну, они направлены на э, совершенно правильные болевые точки. Сегодняшний мир э, не предполагает, то есть не обещает быстрого экстенсивного роста за счет э, приобретений. И э, основной болезненный вопрос для бизнесов в самых различных эко отраслях экономики – это рентабельность э, производственных процессов, маржинальность его. Да? И э, э, мы сейчас буквально на прошлой неделе общался с э, одним из СИФО, э, одного из наших ведущих глобальных клиентов. Да? стоимость ресурсов растет стоимость самых различных да то есть будь то руда будь то энергия стоимость людских ресурсов растет да, и ключом к выживанию большого бизнеса становится их сколько они смогут заработать на использовании существующих ресурсов и насколько быстро они смогут, например, снизить производство, закрыть какие-то а, производственные площадки ну, и это с да. тем, чтобы вернуться и, а, и, когда... Ну и что из этого следует? Вот мы, скажем, украинская металлургия, скажем, да, вот да. вы, я знаю, что вы хорошо разбираетесь в этой теме, получила довольно приличную, так сказать, производственную базу еще с советских времен. Она была там в самые последние советские времена реконструировала, там, ну и так далее. Словом, казалось бы, можно было бы на базе этой металлургии переходить к более высоким переделам стали, да, делать там лист, соответственно автомобильный или там, судовой угу. или еще что-то. Почему они так и остановились на этих на, на полуфабрикатах? Почему они а, вот, не перешли на новые уровни? Ну, вы знаете, есть тоже одно... Ну, то есть это, это ясное дело, что это их проблема, это их бизнес, да, но тем не менее мы видим, что, а, скажем, та же металлургия, она может оказаться неконкурентоспособной, может быть приобретена или каким-то образом а, другими а, управляться в будущем. Ну, я вам скажу так, что... Есть тоже Химии несколько. Тоже несколько самая, химия отдельно. Химия гораздо больше зависит от внешних от энергоресурсов. Да. В то время как металлургия, правильно построена, вертикально интегрированные компании, они, скажем, менее зависят от согласен, внешних согласен. факторов. Но Сегодняшняя металлургия, она уже, ну, скажем так, по сравнению с десятилетней давности, она уже ну, все-таки качественно получше, в да. другом, ну, в другом уже диапазоне в качественности процесса. Но не будем забывать, что процессы консолидации продолжались еще и вот только находятся на конечных и этапах, еще и... это оказывает влияние. Но еще один комментарий, я вам скажу, что внешний взгляд качество, рентабельность производственных процессов. Метинвест одна из самых лучших компаний в металлургии по, по всему миру. Если вы будете сравнивать рентабельность их производства, да, Окей, хорошо, с, да. с, с мировыми лидерами и очень во многом они опережают. Да, то есть причины есть: вертикальная интеграция и там, угу. стоимость ресурсов разная. Угу. Вот, но Дальнейший шаг к более высоким, высоким технологиям, да, то есть более высоким переделам, еще предполагает, ну скажем, возможность прорыва на эти рынки. Понимаете, прорваться на, на а внутренний рынок тоже. Прорваться да. на, на, на рынок потребителей там, автомобилестроения, да, то есть, ну, очень-очень непросто, да. Я согласен. И а, поскольку у нас время а, передачи нашей, к сожалению, заканчивается, мы а, определили, там есть два актора в этом деле. Государство, которое угу. может создать ну, налоговые там, и прочие условия без прямой поли промышленной политики без прямого угу. финансирования может создать условия для того, чтобы стимулировать по, ä, предприятия, бизнес переходить к более высоким переделам, давать конечную продукцию, конкурентоспособную и так далее. Сейчас такие попытки, по попытки выработать такую ä, стратегию имеются и на налоговый кодекс, изменения в налоговый кодекс, который сейчас такая серьезная работа по дерегуляции, по улучшению условий ведения бизнеса, возможно, они дадут какой-то эффект. И, в топ 500 рейтингов, в частности Deloitte, по восточной и центральной Европе будет больше и самое главное разнообразных, интересных украинских развивающихся украинских предприятий. Спасибо, до свидания.